Всем привет, с вами Арсеникс. Я вам покажу, как строить вертолет самодельными руками. Короче, вам понадобится вот так. Ну, я половину прострою. Вот такая вот вещь. Это чтобы он ездил. Вот. Такая вот. Потом корпус. Это будет цепляться. Ну, все, погнали. Все остальное я расскажу. Ставим корпус. Вот. Ставим корпус до сюда. Потом ящик. Второй ящик. Видите, такие детальки. Такая беленькая. Блин. Вы видели, у вас должен быть вот такой набор, если что можно посмотреть, как он строится, потому что такие наборы выпустили. И просто мне было много лего, и я знал, как это строить. То есть вот наизусть запомнил, что мне делать, я не знаю. Мне вот вечно много лего всегда, и я не знала, что мне построить. И мне пришла в голову новенькая идейка. Построить вертолет, потому что я видел, как построить его. Ну, один раз видел. Вот так. Как собирать его я не видел. Все остальное так. Ну, видимо, вот так. Да, вот так. Дальше. Ну, можно с любой стороны поставить. Вот такой вот вертолетик у меня получился. Правда красивый? Наше видео окончено. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, предлагайте новый. Как этот канал наберет 100 тысяч лайков, я выпущу новое видео, как построить машинку из лего. Всем пока. До скорой встречи.